если время – это бесконечный неиссякаемый поток, то нам необходимо признать, что мы можем только предполагать его начало и никогда не знаем конца. Мы – блики, пляшущие на поверхности темных вод, и тени своих теней. Света и тьмы. Полутона приходят вместе с взрослением, как неминуемая тень старости и смерти. Мы начинаем различать оттенки, но это не значит, что мир становится нам понятнее. Скорее наоборот. Полутона уводят нас от истины, от собственных заблуждений.
жизнь, словно одичавший сад, залитый неверным светом сумерек. Тени, блики, сны. Все перемешалось, и нельзя с уверенностью сказать, что это реальность или же нескончаемый сон. Мы сами не знаем до конца. Никто не знает. Божество не имеет определенного цвета, маркирующего его. Оно сокрыто в полутонах, которыми насыщен спектр осязаемого нами мира. Там оно рождается, и там же умирает.